Смотри, я тебе уже отвечал в комменты, но покажу на видосе, так будет понятнее. Скрепить задний аморт. Вопрос либо вот в этом вот болтике, нижнем, либо вот в этом вот верхнем. Что делать? Просто берешь ВДшечку и брызгаешь вот в эти вот части с этой стороны и, в общем, с другой. Также, если это не поможет, брызгаешь еще наверх, потому что сверху тоже может идти звук с верхнего болта. Если это не поможет, откручиваешь болты, вот эти вот, пожалуйста, снимаешь аморт, все, вот здесь вот смазываешь каким-нибудь литолом или чем-нибудь еще и обратно прикручиваешь. Вот и все.